Дорогие друзья, всем привет! Если вы оказались в воскресенье в зимнем таежном лесу, вам нужно обогреться. Чтобы обогреться, нужны дрова. Чтобы дрова, нужно нормально обшипать. Если, друзья, вы настолько косоруки, что не можете элементарно развести в лесу костер, то вам, скорее всего, в лесу повстречается бабка. Чем ты тут занимаешься? Прекращай тут костры сжечь и все, оставим. Хватит тут уже все. Ладно, бабка, не ори. Лучше ты меня прости. Ты прости, я улетаю, ведь я теперь совсем другая. В целом, дорогие друзья, если вам в воскресенье скучно сидеть дома и нечем заняться, идите в лес, жгите костры, встречайте бабок, а я пойду проверю канализационные люки своего района.